2015 года, с 21 ноября, я и моя семья доступа к предприятиям вообще никакого не имеет. Известный донецкий бизнесмен, владелец водочных заводов, дал интервью, в котором раскрыл правду о том, что после 2014 года у него отжали весь бизнес в Донецке. Он рассказал, что в 2014 году поддержал ДНР, но в результате этого власть в Донецке захватил криминалитет который отжал все самые прибыльные предприятия. Действуя в связке с криминальным авторитетом, у него отобрали пять предприятий, а его отца замучили до смерти. В 2015 году, когда уже к власти пришли, скажем так, Захарченко и приближенные к нему люди, с заводом начались проблемы. Больше кто всех был погружен в эту историю, скажем так, это начальник налогов, это Тимофеев по кличке Ташкент. Он и Метла придумали себе историю о том, что они хотят... Поясните для наших слушателей, кто такой Метла. Сейчас мы дойдем к этому моменту. Да. Ташкент – это начальник налоговой был, а Метла – это был обычный директор на рынке. До этого он был охран... в охране как бы сначала на этом же рынке, потом его назначили туда директором. Но Метла имел все время отношение к бандитам. То есть бандитам каким? Это Гельзин и был такой в Донецке блатной, косой Михаил Михайлович Ляшко, фамилия его. Метла был у него сначала в телохранителях, потом ему дали рынок, вот. а потом он стал вообще от этой компании курировать весь вообще бизнес, в плане собирать с людей дань. И в 2015 году Метла, Гельзин, Ляшко и Тимофеев, они положили глаз на весь крупный бизнес города Донецк. А на весь крупный, это не только мой завод коснулась ситуация. Это коснулась ситуация табачной фабрики Хамадей. Эта ситуация коснулась Слава Лия по производству майонеза и выпуску масла. Потом коснулась спиртзавода. То есть весь крупный бизнес, который платил налоги и приносил достаточно серьезную как бы прибыль государству. В 2014 году на самом деле ситуация в Донецке была такая, как бы достаточно напряженная. Вот много было батальонов, в том числе и Восток был батальон, получается, и Пятнашка, но там их сколько, ну то есть их очень было много. И каждый, грубо говоря, выбрал себе тот, в, том, в каком районе находился, и каждый помогал тем батальонам и тем чем мог, как бы, оборудование машинами, финансами. То есть никто ни от кого никогда не прятался. Все заводы, которые были, все помогали. В 2015 году лишился завода ни одну, как бы все пять заводов мы лишили, как бы захватили они. Получается, все остальные предприятия чуть позже, ну, после моего. Сначала обкатали это все на ликероводочном заводе в 2015 году. В ноябре месяце, 21 ноября, подогнав туда танки, пулеметчиков, в прямом смысле подогнали туда БТРы под предприятия. С 2015 года, с 21 ноября я и моя семья доступа к предприятиям вообще никакого не имею. В 2015 году Метла, Гельзин, Захарченко и Прокопенко встречались в Ростове. Я точно это знаю. Вот. И у них была договоренность, что весь крупный бизнес они просто его поделят. Так оно и произошло. На сегодняшний день предприятие не выплачивает зарплату. Минус 98 миллионов у предприятия убытков. Вот результат работы профессионала. Когда вы поняли, что вам нужно покинуть Донецк? Когда вы приняли это решение? За неделю до событий, да, наверное, октябрь, может быть, за две даже недели. Был такой разговор у меня с Ходоковским. Он говорит, что Виктор... По заводу тучи сгущаются. Надо принимать решение. Я бы вообще на твоем месте бы выехал и вывез бы семью. Почему? Потому что ну будут проблемы. 18 ноября я, моя семья и трое детей нас загрузили в бусы и вывезли на российскую границу. Выехали в 2015 году и до 2023 года я в Донецк не заезжал. Началось кошмарение всей моей семьи. Они закрыли в тюрьму отца. Отец провел 4 месяца в СИЗО. Ему там нормально потрепали нервную систему. В 2018 году и умер. То есть он буквально там прошло, наверное, полгода. Ну, они жестко как бы, то есть издевались как могли. С 2022 -го года мы пишем, писали бумаги в МВД, ФСБ, Генеральная прокуратура и Следственный комитет. Единственный, кто ну, хоть что-то начали делать, это Следственный комитет. Все, все остальные службы вообще никаких не ни ответов, ничего. И за 40 миллионов реализовали наш завод. Не мы одни пострадали, вы же понимаете, что произошло. В Донецке закошмарили весь средний и крупный бизнес, его весь растрепали в клочья, в прямом смысле этого слова. Вот. Не платятся ни налоги, ничего. То есть все предприятия, как у нас говорится, лежат на бок, варье и жилье, которое Там розплодилась за ці 10 років, має бути наказано. З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник гендиректора компанії з виробництва РЕФ. Слава Україні, пане Анатолію, раді вас бачити. Ага, слава, вітаю. Ну що, насамперед хотіли б вас розпитати про ваше бачення, ваше розуміння оцього от невеличкого, але надзвичайно землетрусного дива, яке сталося в Російській Федерації в Тверській губернії, так, де. Стратегічні арсенали злетіли в повітря. Амплітуда була за шкалою Ріхтера до трьох балів. Відповідно, дрони, дрони і дрони. І наскільки розуміємо, вдалося наситити чи перевантажити. Російську систему протиповітряної оборони, яка працювала на тому чи іншому об'єкту, і тут йдеться не лише про торопець, йдеться ще про інші об'єкти. Хотіли б вас насамперед розпитати, що це за чудо дрони. Ну, все, що не секретне, так українське виробництво, не українське виробництво. Наскільки ми можемо потужно виробляти в якій кількості? Ну все, що не секретно, звісно, лишаємо за душками. Все, що можна, просимо в ефір. А насправді давайте почнемо з того, що за два з половиною роки Україна активно спромоглась розвити системи безпілотні, які дозволяють нам працювати і на реактивній тязі, і на двигунах внутрішнього згорання, і на електричній тязі, і це дозволяє нам працювати на великій відстані. Ми бачимо, що наші дрони навіть на лабузи долітали, до лабуги. А, але тим не менше, важливо сказати, що гарно спланована операція з засуванням низки різноманітних типів безпілотних систем з з, роз, з використанням розвідувальних безпілотних систем, з використанням системи, які могли вести в оману засоби протиповітряної оборони, призвела до. Такої якісної роботи, яка внаслідок якої відбулось знищення практично всього арсеналу. тобто ми кажемо про те, що за рахунок ударів по тому, що знаходилось на землі, вдалося знищити те, що знаходилось в деяких складах під землею, тому ну, такі заслуга українських інженерів, які не покладаючи рук щодня, працюють над вдосконаленням систем, тому що треба не забувати, що ми постійно. Розвиваємо і намагаємося шукати нові рішення. Тому я думаю, що головна задача зараз, яка стоїть, це масштабування виробництва для того, щоб і далі так ефективно можна було працювати по більшості російських об'єктів. Знов таки, але це не, відмі... не відміняє задачу нашої дипломатії щодо відкриття можливості і використання. Збільшення географії використання західної зброї по території Російської Федерації, тому що за рахунок комплексного підходу використання, наприклад, таких засобів уражень, як Штормшедо та Камс, з разом з нашими безволодними системами ми зможемо отримати набагато більше якісних таких знищень, які суттєво вплинуть на можливості Російської Федерації.